перфоратор. Перфоратор честность пробивает стены, даже если они из бетона. Ты проснулся от грохота. Это за стеной твоего благоденствия вдруг включился перфоратор. Кто-то долбит и долбит, долбит и долбит. И прямо с утра. Ты уже вне себя. Да замолчи же, выдерни шнур, сколько же можно? Какой назойливый и неуважительный совсем сосед. Даже кофе с утра не попить в спокойном расположении. Ведь написано же, что положено с 10 до 5. Хорошо, согласен на чай. Да он совсем сбрендил. На кухне сыплется штукатурка, и затем показывается быстро стучащий кончик перфоратора. Пробил. Привет. Будем знакомы. В образовавшееся отверстие весело подмигивает глаз нового соседа. Привет. Будем дружить. Раздается через неделю из-за стены, утративший свою основную функцию – разделять. Превратившийся в решето с 1001 отверстием, в которое отчетливо видна вся ежедневная жизнь нового соседа, а точнее, очень даже миловидной соседки. Знатно орудующий инструментом, что ты даже не имеешь ничего против того, чтобы в этой стене появлялись все новые и новые отверстия. Перфоратор. Все новые и новые отверстия.